де агресія відсутня, відсутня виключно помічка радість. Це завжди по перемагає зло, помічну, сцені, дітки, тому що на сцені грають актори і діти. Основним актором вони, бандові, вони все роблять щиро зараз. Отже, наші лімі друзі ми дякуємо театру хемія, за те, що нас

Самоврядна громада, чули да. таку Плотнікова, ОСН, як ви відноситесь до самоврядування на масиві? Органи до... самоорганізації населення. Як я відношусь до самоврядування чи так, до самоорганізації до самовря... населення? Я просто, якщо ми... да. А? Ні, я з задоволенням дам будь-яку відповідь <світ> на ваше запитання, але виключно в разі, якщо ми... А, ну це єдине, це просто ми приймаємо так, участь. Сюди, я, ми е мешканці цього мікрорайону Я службу не Даша, а, а, Давайте спочатку контакти. Вони відповіді на всі ваші запитання, але для того, щоб можна прочитати продовжувалася ні в якому а, разі. Да, а, ні, да, ні, да. ні, ні, ні. Ми, да, ми да, зацікавлені да. в тому. ну Я б хотіла відповідь. Хорошо, давайте тоді обміняємося контактами і відповідаємо на всі питання. Це на вашу користь. Це не на вашу користь. Ми хотіли послухати відповіді. Сьогодні у нас детське мероприятие, ми не хотіли навіть Вот я его просила на секундочку дать для моей камеры кусочек такой репортажик, интервью. Он говорит, нет, нет, я пойду с детьми. Все. То есть вопрос а, в том, что если он сейчас начнется про самовредование рассказывать, он... это на 30 минут, он пропустит а, все мероприятие с... отдельно, в, любой, в другой атмосфере. Но он же не приехал не на самовредование отвечать. Он приехал с детьми общаться. Ясный, Поэтому давайте разумею. вот, Оксана, бери все координаты, контакты. Доброе. Доброе. Давайте это сделаем таким чином. То есть э, ми ж не боїмося, ні камер нічого. Тема детская сьогодні. Парк малишка. Я, парк «Малышка», Ви може чули, пас, якщо це Дніпровський район опікується. Да, парк перемога забудовується. Там мають бути тенісні корти, дитячі майданчики. Виписку <плесвітник> э, звернення на ім'я Олеся? Особисто Олесю ні, так начать нужно було звернення. На вопросы мы ми ответимо. Звернення то ну, Офіційно заходьте прийомну, обращаєтесь до дівчинки. Офіційне звернення було з приводу забудови, там є е е е будинки, які забудовуються приватними підприємцями, але ось Станіславович проігнорував це питання. А коли? Це є, було я я в, б, в е січні місяці 2000, ну це за всі, можливо, про звернення на. зараз в обробці, а ви ну, думаєте, що проігнорував, це неправда, правда, так не може бути. Ми будемо пробувати ще. Давайте, ми совершенно лояльні. Я відповідаю на всі питання. Просто Добре, он меня уже ругает, когда я даже на секунду забираю его камере. Он говорит, я приехал на на праздник для детей. У батьків дуже багато у батьків цих детей дуже багато питань щодо. І дитинства, і стану, і тепер як зберегти оцей майданчик, було б цікаво, тому що тут це в першу чергу від батьків. От буде якесь звернення, в тому числі взагалі. Ми ж поставили площадку для вас, для ваших дітей, і ми дожди після цього того дожди охороняти. мабуть, вже до неї прилічки коїпа. Ні, ми та поняття. От спочатку самоврядування, а тоді б вже виходили на людей. Люди б на місцевому рівні зверталися до цих будинкових комітетів, до будинків і. Ставили питання, От щодо збереження цього. Іменно площадка, я ще вам не скажу, ну тут більше 200 підписів мешканців. Более 200 підписів. Соответственно, 200 чоловік подписались под этой площадкой. Наверное же, подпись это не просто подпись, это же ответственность. Да, согласна, конечно же, да. Поэтому збереження ну, а, ви, а ви з ними про це говорили, що збереження майданчика лежить саме на них. І дивіться, підпис це гарантія того, що кожна людина, яка приходить сюди, яка, яка живе, вона також відповідає зі цей майданчик. Mm -hmm, ясно. Ну і тут ще таке питання, що це ж мають ставити взагалі жеки, комунальні служби, Але а депутати наслабили? мають приймати закони відповідні, які то хотілося б почути взагалі, які ви знаєте, були які зараз проекти? депутати. А Станіславович в даній ситуації не являється депутатом. Дана ситуація являється просто. Жителям Днепровскую... А разве он не остался депутатом Киевсовета? Остался депутатом Киевсовета. Но он И еще деп... в такой серьезной бюджетной комиссии входит, насколько мне известно. <meiner про understanding> <минут posterior> но первое, <th> <soutvy> он <Platform> фактически не депутат закрепленного Днепровского района. Правильно? Правильно. Он депутат Киевсовета. Когда у нас вот такое законодательство, нету закрепленных депутатов за какими-то отдельными кусками. То есть все, что он это делает, это личная его инициатива. То есть мы должны ему говорить за это спасибо, по сути. Мы пришли сказать спасибо. спасибо. Действительно чудно и здорово. Здесь было такое собачье место. Сейчас Но это же будет... не только здесь. Это уже у нас да, 50-й счету да. Майданчик, который открыли. Вот. Поэтому любые просьбы у нас рассматривают. Если вот вы говорите... Вы Пресс-секретарь, да? Пресс-секретарь да, Оксана я люди пресс-службы. Ага. Вот, конечно, все хорошо, мы дальше продолжаем сотрудничать. У нас есть серьезная организация э, жильцов, инициативная группа жителей микрорайона, которая добилась Комсомольский, комсомольски, всего комсомольского. От Киевсовета на Миропольска 39, вот девушка на Юности 6. Вот с нами была женщина, с ребенком пошла, там расплакался. Вот, поэтому э, речь идет о том, что мы, ОСН, орган самоорганизации населения, добились от Киев Совета, и сейчас ОСН через него утвержден уже да? э, решение, дозвел на створение созданный. Это папа, дедушка. От дозвіл отримали, а тепер треба провести конференцію щодо створення його. І тут блокують і рада ветеранів, і в тому числі від Жеків там і все. Тому так ні, Ми на самом деле за ОСН. Ну просто я сама кадета попиталась ну то по в участити і Я поняла, що це дуже сложно організувати, що ми тут процес покрашиваємо далі. провести, ми вам допоможемо провести. Ну, Если там у вас все законно и есть и подпись, мы вам проведем. Ну не надо, мы, мы ми... восприятием, щоб нам не заважали. это буде краще. Ну так я имею в виду, ми можем разом. Ну, Знаю, наше, Це, як би, Можемо разом. Значить, ми активно люди проведемо, зв'язки з кожним будинком є. Є люди, які проти. А чого? Чо, чо? Ну тому ще тримає ЖЕК, а що ж дає? – А ЖЕФ раду ветеранів спеціальні шої. І чому ще? Говорить, не включайтесь, не піщайте, не заважайте. Наші об'яви були розміщені для всіх парад і зірники зривали. – Берники зривали саме наші. Так я не можу такі показати, люди, а далі такі? Теран. Ну а что первое? А, Соревнительный Теран. Это лучший на весь чемпионат. это а ну, так... неправда. Это неправда. Это неправда. правда. Поэтому не не лучше черновецкого, как того, кто выступает. Олег не уже два года, не в этом блоке. Если бы Найтил Найтил вышел, он обладатель единица. Черновецкого совсем уже вообще не получает.

так вот, они, они отражаются, не отражают, вы не видите этого. О чем мы сейчас говорим? Давайте мы пока Давайте вы мы смотрите, мы, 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 да, да. мы не да. Приносим... Мы не привели аргумент, да. как рада ветеранов говорить, потому что она в вечно. Я вам могу легко, когда завтра про их я рассказываю. во-первых, а, рада ветеранов уже никак не может относиться к черновецкому, это раз. Во-вторых, я вам скину доставить, если вы да, пользуетесь обращение к совете Совета ветеранов, и когда приходят 15 человек на конференцию. 15, у нас, не хватило 4 голоса в для форума решения по созданию пришли по советы Совета ветеранов, жеков, районной администрации, в том И топали ногами 15 человек, бабушек там, которые

они же и нашим, и вашим всяким разным. Вот я, что интересно, мы ну, лично им не давали никакой кредит. вот как вы думаете, вы могли дать какую-то им кредитку или там, в если он там существует, блокировать ОСН? Не могут они сейчас являются

Полейте, вы говорите, что, а потому, что, что вы будете информировать? Зачем? Вы, сам, задается не для информирования политических. Одна из направлений – информировать. Моя организация, вообще парка малышка, вы знаете. Да, да. никогда не было. Мы отстояли вот. и ехали на решение о том, что этот парк, мы буквально последняя сессия, приняла решение о том, что весь парк малышка переходит в землю территориальную Мало того, что мы имеем еще проект, который, значит, инициируем и добиваемся, чтобы он реализовался. То есть, вот, а еще помимо этого, информационного плана, мы рассказываем о возможности детства, о организации, о мы будем рассказывать о каким образом идет власти. При этом мы размечаем на ютубе информацию без комментарий, чтобы мы сами замечали. понимали, кто, чего, почему, кто, студенты, Кого не было уже, я знаю, кто там был. Ну, а э -э да? это вопрос. А было кого-то? Мне интересно просто. Как оппозиция, как и власть, как и... Партия удар. Все. А нас? Давайте завтра на. пьем кофе. Нет, мы кофе не пьем. Мы... Так у нас кофе. Я не одна, я не одна. Я на одна, одна не прихожу. Я не все. Я прихожу к вам в мире возможностей людей, которые записываются на 12 человек. Мне просто интересно с вами поговорить. На самом деле, вы зародили во мне очень интересную мысль. Давайте. Запишите мне телефон, и я на вас наберу быстро. Я вы знаете это самое. Я вам дам вот такая вот у нас допотопная, Это самое у нас же нет таких средств. У нас нет таких. Мы не, Мы лучше сами все это будем. Все, все, все. Нет, это назвать сложно. Сейчас я за борта Писать хочу. Что, ну, правильно. Того, это, что она, то есть, на самом деле, очень интересно, мы, я хочу поговорить да, могу, а есть, а, Мы сами пришли. Мы сами пришли. <саспорта> а у нас Но, понимаете, я же не этим занимаюсь. Я занимаюсь мусорией роликами, фильмами, газетами, сайтом, фейсбуком и так далее. Я не впервые слышу про вашу громаду. Поэтому вы считаете что это плохо, что устанавливают площадки. Ну как? Вы представляете, что вы понимаете, здесь придут какие-то там.

да. Вопрос мне а понравился, в... мне понравилась ваша вот инициатива. Так а вы где-то на Малышево не Мы тогда там снимали передачу а Самый красивый мас... балкон. Самый красивый балкон, там где живет, как <рекрас> да, была, была <рекрасно> у нас. Знаете? Знаете? Она живет Да, да. Мы там снимали, там на сюжете для вашего канала и там тоже поставили площадку, если вы не знаете. знаете? Я вот видела на этом самом, на Боченко, на Бочинка, а там тоже будет праздник. Праздники начинаются с сегодняшнего дня каждые два раза в неделю вторник и четверг. Объезжаем все установленные площадки, где будет там театр. Вот, кстати, вот вы пришли и не пропустили. Там реально офигенное действие для детей. Там выдают пистолеты им водяные. Так и мы же были, мы же рядышком а, а стояли, и... мы начинали с того, как а, это организовывалось. Мы все видели. Там вообще мы все ну, знали, видишь, очень здорово. В восторге. Мы такой показали, вот мы первый показатель был на озере Тельбе. Да. А теперь Креативно, вот... Креативно, и поэтому, конечно же, здорово, это все, это самое. Ну, и у нас тут в да. основном работают волонтеры. Вот эти все мои ребята, театр, это волонтеры. То есть у них работа на лето. У нас у конца конца. существует долго до выбора. До выбора вот, ну, сейчас начинается активизироваться. А вот, вот правда... первый годовщина.

Так, но, есть, дома, далеко, а, да, вот здесь вот есть этот самый э, мой это, например, мафия, что ли? Ой, как как называется кафе? Там закрылась одна кафе. Не закрыта, вот которая сейчас открыли. Да и там был какой-то, но <с> его закрыли. А баб, не знаю, что. Да и Магазин. Доставьте. Да. Он даже нас видит, ну, что мы здесь, там, и дети. Он просто теряет Продолжение. голову. Продолжение. И...